Я знаю того, у кого все ответы. Я знаю того, кому можно отдать все планы, сомнения, боль и секреты. Мне нужно всего лишь ему доверять. Я знаю того, кому можно без стука, без записи, без приглашения войти. Он видит насквозь, и он слышит без звука, и раны бесплатно сшивает в груди. Я знаю того, кто в беде не бросает, он рядом всегда и не прячет свой лик. Он стены ломает, моря раздвигает и дверь создает там, где вижу тупик. Он на расстоянии короткой молитвы, он сделал доступным себя для людей, и знаю, что он не жалеет палитры, лучи добавляя в тона серых дней. Я знаю его, он такой настоящий, меня вдохновляет его красота, глазами невидимый, но не молчащий, в нем мудрость, величие и простота. К нему я бегу, когда чувствую пусто, нет в сердце способности ближних любить. Любовь всепрощающая не искусство, ее невозможно в себе сотворить. Она у него и дается без меры, и только она может нас изменять. Она освещает собою все сферы, ее можно сколько угодно вмещать. И только тогда, когда ей наполняюсь, я снова могу и прощать, и служить. Тогда обновляюсь, ценю и смиряюсь, спешу перед ним все награды сложить. И то, что он сказка, доказывать можно. Да только напрасно, достаточно мне взглянуть на свой путь и поверить несложно, что так мог вести только он в полной мгле. Достаточно мне вспомнить все откровения и то, как меня он помиловал, спас. По сути, ведь вся моя жизнь подтверждение, что он Бог живой и живее всех нас. Я знаю его. Он прощает такое, что людям никак не под силу простить. А он забывает, не тычет в былое, умеет из пыли цветок сотворить. Он может легко сделать сад из пустыни, в долинах источники вод открывать. Он опытный мастер, и жизни людские умеет одним только словом спасать. Я знаю его, он всегда удивляет то ракурсом взгляда, то силой воды, то как он морозом стекло украшает, то как он в сердцах оставляет следы. Меня восхищают пропорции неба, баланс атмосферы, загадочность сна, наклон горизонта, вкус свежего хлеба, рельефы морского скалистого дна. Он выдумал пульс, траекторию ветра, структуру снежинки, гармонию нот. Он создал предчувствие, спектры рассвета, и взмах у крыла сделал точный расчет. Он совесть вложил в глубину человека и тягу к разгадке причин бытия. Душа без слияния с ним, как калека, как почва в жару в ожидании дождя. Прислушайся, может, и ты изнываешь от жажды, от вакуума где-то внутри, а значит, он близко, он здесь, понимаешь, а значит, познать его можешь и ты.